Интересные плакаты уругвайского дизайнера-графика Эдуарда Давид. Эдуардо Давид выставлял свои работы более чем в 30 странах на известных мероприятиях по дизайну плакатов и биеннале. Российский дизайнер представил концепт идеального чемодана в форме холодильника ZIL. Альтернатива модной Римова действительно разбила сердца комментаторов. Студия Артемия Лебедева выпустила традиционный новогодний плакат. В этом году дизайн креатива «Елка из процентов», символизирующая ключевую ставочку. А заказать качественный дизайн, нейрокопирайтинг и тому подобное можно в нашем сообществе вин-оформления. Ссылка в описании канала.